Стук был тихим. Не грохот. Не барабанная дробь. Один короткий, почти вежливый удар. Как если бы кто-то, зная, что внутри уже спят, не хотел мешать, а просто напомнить о себе. И это происходило только ночью. Не в одно и то же время, но всегда после 2. Всегда, когда он уже спал. Он не сразу понял, что это повторяется. В первую ночь он подумал, послышалось. Проснулся, прислушался, тишина. В комнате только мягкий треск старой мебели и чуть слышное гудение холодильника. Он перевернулся на другой бок и еще долго лежал с открытыми глазами, ожидая, что звук повторится. Но больше ничего не было. Только тишина. На следующий день снова. Тот же стук. Один. Ровный. Не испуганный. Как будто кто-то хотел сказать: «Я здесь». Он встал. Прошел к двери. Посмотрел в глазок, пусто. В подъезде ни шагов, ни дыхания. Он даже открыл дверь. Аккуратно. Почти беззвучно. Лестница пуста. Все спокойно. Но внутри уже было ощущение, что-то не так. Он стал просыпаться каждый раз с мыслью: он не один. И каждый раз не мог объяснить себе, почему. Он не чувствовал страха. Больше озадаченность. Как если бы его ритм сна был кем-то настроен. Не нарушен, а именно изменен. Он начал записывать время. Первая запись — 2 часа 48 минут. Вторая — 3 часа 22 минуты. Потом — 3 часа 41 минута. Разброс. Никакой системы. Но всегда один и тот же характер удара. Ни громче, ни тише. Ни ближе, ни дальше. Один стук. И сразу тишина. Он начал просыпаться заранее. Засыпал в тревоге, но с внутренним намерением проснуться раньше, чем звук. Иногда получалось. Он открывал глаза, смотрел в потолок, слушал. И однажды услышал. Уже не как неожиданность, а как что-то ожидаемое. Один стук. Четкий. За дверью. Будто именно ему, прямо в сердце. И снова тишина. Никто не зовет. Никто не ждет. Он поставил камеру. Направил на вход. Ночью проснулся. Услышал. Утром пересмотрел запись. Сначала пустой кадр. Потом едва заметная тень двинулась в коридоре. Не фигура. Не силуэт. А просто затемнение. На секунду. Камера фокус не сбила. Но свет чуть погас. Как будто кто-то прошел мимо объектива. Он посмотрел этот фрагмент раз 20. Медленно. Покадрово. И с каждым просмотром чувствовал: тот, кто стучит, не приходит. Он уже внутри.
Он больше не думал о времени. Сначала он пытался фиксировать его, записывал, сверял, просыпался по будильнику на разные интервалы, как будто хотел поймать момент, когда нечто проявляется. Но позже понял, это не имеет значения. Стук не привязан к часам. Он приходит не по расписанию, а по готовности. И просыпаться он стал не потому, что услышал, а потому что чувствовал, как воздух становится плотнее. Теперь он просыпался за минуту до. С открытыми глазами. И знал, что в ближайшие мгновения будет. Один стук. Тихий. Идеально выверенный. Не настойчивый, не испуганный, не требующий. Как будто тот, кто стоит за дверью, знает, что его услышат. Он проверял камеру. Снова и снова. Однажды запись пропала. Только за этот промежуток. Никакой ошибки. Просто вместо 2 минут — пустота. На следующий день камера выключилась сама в ту же секунду, когда он открыл глаза. В ту же, когда прозвучал стук. Он пытался засечь, откуда именно звук. Из-за двери. Изнутри. Снаружи. Из стены. С потолка. Но каждый раз казалось, что он звучит не в пространстве, а в нем самом. Как внутренний сигнал. Негромкий, но абсолютно определенный. И если поначалу он бежал к двери, теперь он просто лежал, не двигаясь, слушая, как по телу разливается тишина. Он пробовал отвечать. Говорил, кто там? Громко, с вызовом. Один раз, тихо, почти шепотом. Один раз, вообще без звука, только подумал. И в ответ все тоже ничего. Абсолютное, равнодушное молчание. Как будто тому, кто стучал, не нужен был диалог. Он уже знал, что его услышали. Он начал ставить предметы у двери. Стул. Таз с водой. Соль. Бумагу. Оставлял линии на полу. Смотрел утром, все на месте. Как будто никто не входил. Но сам знал, не нужно входить, если ты уже внутри.